Chaksho unminitam yena tasmai shri gurave namaha kam kuroti vachalam bhangam langayate gari yat kripa tamaham vande shri gurum divatam nama om vishnu padaya krishna pristaya bhutale shrimati bhakti vidanta swami iti namane namaste saraswati devi gauravani pracharine yevishesha sanyavari pasta chadeya satanane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Har Srivasadi Gaura Bhakti Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare So today we're going to continue with the topic we began yesterday. Сегодня мы продолжим обсуждать ту тему, которую начали обсуждать вчера. I'll give a brief summary to put everything that we're about to say today in perspective and in relationship to the broader topic we opened up yesterday. И я изложу вкратце содержание нашей вчерашней беседы, чтобы вы могли поместить тему, которую собираемся продолжать обсуждать сегодня, в контекст более общей, широкой темы, которую мы также вчера коснулись. Yesterday, if you remember, we quoted the verse Upadesham Rita about Vachavegam Manasikavegam. Вчера, как вы помните, мы процитировали стих из Упадешамриты, который начинается словами Vachavegam Manasikavegam. And this verse was cited in reference to the topic of patience. И этот стих был процитирован в связи с обсуждением темы терпения. And how it's very necessary to be patient in the matter of achieving these results. И как необходимо набраться терпения, чтобы достичь этих желанных результатов. We hear oftentimes it's given an answer, we have to be patient. И мы часто слышим в ответ на наши вопросы или проблемы, что нужно быть терпеливым. But what do we do in the meantime? Но что же нам делать, когда мы набираемся терпения и ждем? And that's pretty much what we're going to be discussing is what do we do until we actually have complete control of our mind, our tongue, our anger. И вот об этом мы сегодня поговорим.
пока они не достигли уровня полного обуздывания таких побуждений, гнева, ума и речи. And actually, as we know, that for a person who's situated in Krishna consciousness, then these things are automatically controlled. Что нам делать, чтобы достичь этих целей? Как мы знаем, человек, который овладел сознанием Кришны полностью, уже не нуждается в том, чтобы тратить отдельные усилия на контроль этих побуждений. So that's another answer sometimes we hear, well, just be Krishna conscious, Prabhu. And... Поэтому иногда нам в ответ дают также очень распространенную, в ответ на наш вопрос дают очень распространенную формулу, просто будь сознающим Кришну, Прабху. If you're Krishna conscious, problems will meet you. Если ты просто станешь сознающим Кришну, то от проблем не останется и следа. Yes, asti bhaktir bhagavachi kinchana savayana istacha samasate sura parava bhaktasya bhagavitovana manonati nasati dhavatovihi. It's Prabhupada oftentimes quoted this verse in the Bhagavatam. All the good qualities of the demigods automatically become manifest in the person who's engaged in unalloyed devotional service to the Supreme Lord Vasudeva. В этом стихе, который Шрила Прабхупада очень часто цитирует в своих комментариях, говорится о том, что человек, который становится преданным Господу Васудевой, сам собой автоматически развивает все лучшие качества полубогов, они проявляются в нем. So, and then the verse goes on to explain for those who are manoratina, those who ride on the chariot of the mind, they can't have any good qualities. И в этом стихе также говорится о том, что люди, которые путешествуют на колеснице своего ума, вообще не могут иметь никаких хороших качеств. Because whatever decisions they make will have to be bad. Другими словами, все те решения в жизни, которые они принимают, обязательно должны быть плохими и неверными. So, verse specifically talks about manoratena, chariot of the mind. В этом стихе говорится, особенно упоминается этот термин маноратхена, что означает человек, который несется на колеснице своего ума. Which basically states that for those who have no devotion, all their calculations or mental calculations, which are not really aimed for the welfare of others. Другими словами, люди, которые не являются преданными Господу, не обладают преданностью Ему, все их различные мирские подсчеты, формулы не приносят никакого блага другим. So, verse says that certainly they can't have the good qualities that are manifest in a devotee who's engaged in devotional service of the Lord. И поэтому в этом стихе говорится, что такие люди не могут никогда и ни за что развить тех хороших, замечательных качеств, которыми обладают преданные Господу. So, yes, be a devotee, engage in devotional service, and then automatically everything is put in proper perspective. Поэтому да, просто будь преданным, занимайся преданным служением, и автоматически все само собой устроится в твоей жизни, все станет по местам. What do we do in the meantime to actually devotees? Но что же нам делать? Чем же нам заниматься, пока мы не станем по-настоящему преданными? To actually engage in unalloyed devotional service. Пока мы не начнем заниматься по-настоящему беспримесным преданным служением. Bhagavatam says shradharati bhaktira nukramishati, that when one actually comes to this advanced stage of Krishna consciousness, then real devotional service begins. Потому что в Бхагаватам говорится в этом стихе Шадаратир Бхактира Нукрамишати, что когда человек поднимается до этого уровня беспримесного преданного служения, вот тогда по-настоящему он начинает заниматься преданным служением и бхакти. Do we just wait? Что же, нам просто ждать? Well, if we just wait and we don't do something while we're waiting, we may get in trouble. Да, но если мы будем просто сидеть, сложа руки и ничем не заниматься и ждать, то, скорее всего, мы навлечем на себя очень много неприятных последствий. But on the other hand, patience is also necessary in devotional service. Но с другой стороны, очень необходимо набраться терпения к этому служению. Rupa Goswami says it's one of the qualities necessary for actually achieving pure devotional service is patience. Rupa Goswami так и говорит, что одним из качеств, которым должен обладать человек, чтобы достичь успеха в преданном служении, является терпение. And elsewhere in this essay, Śrīla Bhaktivinoda Thakura actually defines patience. И в другом своем очерке, помещенном в эту книгу, Śrīla Bhaktivinoda Thakura определяет, что такое терпение. He gives his final conclusion about
What does it mean to be patient? Он как бы подводит черту под определением и обсуждением этого качества терпения. And he says that everybody, whether they're a karmi, the jnani, the devotee, they're all looking for some result. Он говорит о том, что все, будь то это преданные карми или гьяни, все они ищут или жаждут какого-то результата. Even the devotee is looking for result. И преданные тоже ждут какого-то результата. But what is the result the devotee is looking for? Но какого результата ждут преданные? Karmi is looking for fruit of gain. Карми стремятся к плодам своей деятельности. Gyani wants the result, he wants liberation. А гьяни стремятся к обретению освобождения в результате своих действий. And the result the devotee wants is Krishna's pleasure. Но преданные стремятся к другому результату. Они хотят, чтобы Кришна был доволен. And therefore, he says that in order to achieve Krishna's pleasure, one also has to expect Krishna's mercy. Но также говорится, что для того, чтобы дождаться, когда Кришна будет доволен, необходимо обрести милость Кришны. And he says that sometimes we see that persons engaged in the process of sadhana and perform their sadhana in order to achieve Krishna's mercy, and when they don't get the result, they may give up their sadhana. Иногда мы видим, как те, кто занимается садханой для того, чтобы обрести милость Кришны, не дожидаясь этого результата, разочаровываясь, они перестают заниматься садханой вообще. He said, therefore, one has to be patient. Поэтому, говорит Бхактисиддханта Тхакур, необходимо набраться терпения. And how does he define patience? И как же он определяет терпение? Что такое терпение? Patience means that a devotee must always expect Krishna's mercy. Он говорит, что терпение означает, что преданный всегда ждет милости Кришны. Whether it's now. И важно, когда бы эта милость не пришла к нему. Сейчас, a year from now, через год, 10 years from now, через 10 лет, 100 years from now, через 100 лет, or 100 lifetimes from now. Или через 100 жизней. Someday I will get Krishna's mercy. Рано или поздно я получу милость Кришны. So this type of quality is defined as patience. Вот это, Шрила Бхактисиддханта Тхакур говорит, такого рода качество и называется терпением. In other words, he has firm faith that someday I'll get Krishna's mercy. Другими словами, у такого преданного есть твердая, непоколебимая вера, что рано или поздно, в один прекрасный день, я обрету милость Кришны. Because he knows there's no alternative, actually. Потому что он знает, что никакой другой альтернативы его жизни нет и быть не может. He's convinced that there's no other alternative. Unless I get Krishna's mercy, there's no other way I'm going to control my raging mind. Он полностью убежден в том, что если он если не получит милость Кришны, то не может рассчитывать ни на какие другие методы, чтобы обуздать свой безумный ум. I've already tried that. Я уже пытался это делать. It don't work. Все другие методы просто не работают. And if I get Krishna's mercy, I'm not going to be able to think about Krishna. И если я не получу милость Кришны, даже думать о Кришне не смогу. Unless I get Krishna's mercy, I'm not going to become free from envy. И пока я не получу милость Кришны, я не смогу избавиться от зависти. Unless I get Krishna's mercy, I'm not going to be able to become free from anger. Пока я не получу милость Кришны, мне не видать свободы от вспышек гнева. I could try flipping the switch before and just the switch doesn't work. Turn off the anger. Turn off the envy. It doesn't seem to work. Я пытался уже раньше щелкать этими переключателями в своем сознании, думая, что я могу просто отключить гнев или отключить зависть, но этот переключатель просто не работает. It's not a mechanical or intellectual process. Это процесс не механический, и невозможно достичь такого результата просто интеллектуальными усилиями. There's no mechanical process for flipping off the envy switch. Off. Gone. Нельзя. Просто взять, там, потянуться до какого-то выключателя, на котором написано «зависть», и выключить ее. Раз и выключили, все, свободен от зависти. It's not a mental adjustment. Это не какие-то ментальные потуги. It just doesn't work that way. Просто так не работает. Some people may try to do it on their own strength. И некоторые пытаются осуществить такие изменения в своем сознании собственными усилиями. On their own intellectual strength. Или с помощью силы своего разума. On the strength of trying to overcome these pushings by his own efforts. Они пытаются с помощью собственных усилий подчинить себе эти побуждения. Always seems to pop up. Но все они снова выскакивают. Where did that come from? Откуда это выскочило? I thought I had it under control. Я думал, что уже давным-давно научился контролировать эти побуждения, но выскочило. And even worse. Более того, еще хуже бывает. Is when we don't even ask, where did that come from?
Мы даже иногда не задаемся вопросом, откуда это взялось. When everybody else sees it, but we don't. Потому что все остальные видят это в нас, а мы не видим. That's worse. Это еще хуже. When we don't even recognize. Когда мы даже не признаем, что у нас эта проблема есть. The anger, the envy, and all the other things that come with an uncontrolled mind. Гнев и зависть и все другие проявления неконтролируемого, необузданного ума. We think it's natural. И мы думаем, что эти свойства нам, эти качества присущи естественно. You think this is spontaneous devotional service? Мы думаем, что вот это есть спонтанное преданное служение. Вот оно. If it happens, if it flows naturally, it's good. Мы думаем, что все, что само собой течет, это все хорошо, это спонтанно. Don't be artificial, Prabhu. Не будьте таким искусственным, Прабху. Just let it flow. Чего ты напрягаешься? Нужно просто позволить себе этому течь самому. It all comes out in the wash. Само по себе все стечет. Постепенно. No. It's not spontaneous devotional service. Нет, это не спонтанное преданное служение. It's the residual effects of all of these manifestations that are there still in the heart. Это просто остаточные проявления всех тех оскорнений, которые по-прежнему находятся в нашем сердце. Which need to be washed away by the cleansing process of bhakti yoga and getting Krishna's mercy. И сами они не стекут, их нужно очистить, нужно вымыть их, отмыть с помощью процесса бхакти йоги и получить милость Кришны. So the devotee knows that there's no alternative. I have to get Krishna's mercy. Поэтому преданный знает, что тут без вариантов необходимо получить милость Кришны. And when he has that conviction, he'll think, whether it's a year from now, 10 years from now, 100 lifetimes from now. И твердо убежденный в этом факте, преданный думает, что неважно, когда я получу, через год, или через 10 лет, или через 100 жизней. He has that conviction that it's going to have to come. У него есть эта твердая убежденность и вера в то, что рано или поздно милость Кришны придет ко мне. And there are no other options. И нет никаких других вариантов. What are the options? Go back and think it's nice to be envious. А какие еще варианты или альтернативы у нас есть? Просто вернуться обратно, мотать все вспять и подумать, что, наверное, быть завистливым — это очень хорошо. It's nice to be angry. И очень хорошо гневаться иногда. It's nice to have an uncontrolled mind. И замечательно иметь такой необузданный ум. Well, unfortunately, sometimes people think that way. Иногда, к сожалению, именно так и думают. Because they think, as long as I have the immediate gratification, I feel good about myself. Потому что думаю, что если я обретаю какое-то немедленное удовлетворение своих потребностей, то я очень начинаю себе нравиться. And I need to feel good about myself. И мне вообще нужно, чтобы я нравился сам себе. If I feel good about myself, and I'm happy now, then don't rock the boat. Я сам себе нравлюсь, и если мне нравится моя жизнь, то вообще зачем лодку раскачивать? I don't like to hear about these things about envy and anger and things like that. Doesn't make me feel good about myself. И мне не нравится слушать эти темы и рассуждения зависти, гнева, потому что мне это берет душу, я не хочу чувствовать это дискомфорт душе из-за этих тем. So then they look for other ways where they can feel good about themselves, but mask all of these things that are still there. Поэтому такие люди изобретают другие способы, которые позволяют им относиться к себе симпатией и маскировать или скрывать все те плохие качества, которые прежде присутствуют в них самих. It's not that they're gone, they've just been masked with a little, nice little nifty covering arrangement. Они никуда не делись, они по-прежнему там, просто мы прикрыли их какими-то красивыми там рюшечками и чем-то еще. Usually it's masked by removing ourselves from the association of devotees. Другими словами, что при этом происходит, мы просто себя отстраняем от общения с преданными. Because it's the devotees who are trying to get rid of these bad qualities, but the non-devotees aren't. Потому что именно преданные пытаются избавиться от этих дурных качеств в себе, но не преданные не пытаются этого делать. So if I hang out with non-devotees, then I can feel good about myself because nobody notices how envious I am, how angry I am, and how lusty I am. It's natural. Если я просто общаюсь с непреданными, то никто мне не будет тыкать носом в эти все мои дурные качества и не будет замечать, что я поддаюсь гневу, что я завистливый или я полон вожделения, потому что все
I've got a good mask for my non-devotional qualities. И таким образом я получаю вот этот необходимое покрытие для или покров для своих качеств, которые присущи непреданным. Everybody around me thinks it's normal. Все вокруг меня считают, что эти качества имеют нормально. I can feel good about myself. И я могу к себе относиться с большой симпатией. Dangerous to think that way. И это очень опасно начать думать таким образом. Because these things are still there and they're still going to be the cause of bondage. Потому что если эти качества по-прежнему остаются в нашем сердце, то они обязательно приведут к нашему порабощению. It's also going to be the cause of anxiety. И более того, они приведут к огромному беспокойству в нашей жизни. It only leads to distress. И эти качества приведут к большим проблемам. Therefore, the platform of a devotee, he's awakened faith that I got to get Krishna's mercy. Поэтому, что отличает хорошего преданного, это как раз та вера, в то, что ему необходимо получить милость Кришны. And I know that someday I'll get it. И он знает, что рано или поздно я он получит это. Bhaktivinoda Thakur actually describes that faith in many places here, in Bhakti Loka, by quoting the verse from the 11th canto of the Srimad Bhagavatam. В этой книге Шрила Бхактивинода Тхакура неоднократно обсуждает это качество веры, и для иллюстрации этого качества веры он приводит одну и ту же шлоку из 11-й песни Шримад Бхагаватам. He says, having awakened faith in the narrations of my glories. Этот стих звучит следующим образом: пробудив веру в повествование обо мне. Being disgusted with sense gratification. Говорит Кришна, и чувствуя отвращение к чувствам наслаждения. And knowing that all sense gratification leads to suffering. И твердо, будучи твердо убежденным в том, что все виды чувств наслаждения приводят лишь к страданиям, but still not being able to give it up. Но по-прежнему, оставаясь не в состоянии порвать с чувством наслаждения, my devotee should continue to worship me with faith and devotion. Мой преданный должен продолжать поклоняться мне с верой и преданностью. Because my devotee knows that sense gratification leads to suffering. Потому что мой преданный твердо убежден, что все виды чувств наслаждения ведут к страданиям. Even though he can't completely give it up, he sincerely repents for any activities engaged in sense gratification. И хотя он не может порвать с чувством наслаждения пока, но он искренне раскаивается в том, что время от времени занимается чувством наслаждения. In other words, devotee is somebody, he's convinced, I have to go on hearing about Krishna. Другими словами, преданный — это тот, кто убежден, что я должен продолжать служить о Кришне. He's awakened faith that if I simply go on hearing about Krishna, even though I can't give up these bad tendencies, I know that someday I'll get Krishna's mercy. И такой преданный убежден, у него есть твердая вера, что если он будет продолжать слушать эти повествования о Господе Кришне, несмотря на то, что пока не может порвать с чувством наслаждения, но он обязательно рано или поздно обретет милость Кришны. Meanwhile, he's also already he's disgusted with it. Он уже испытал отвращение к чувству наслаждения. He knows that's not an alternative. Он знает, что это не достойный путь жизни. He has that conviction. It's not an alternative. It's Krishna's mercy, or it's Krishna's mercy. Он знает, что никакой другой альтернативы в его жизни нет. Либо это милость Кришны, либо милость Кришны. Одно из двух. There's no other alternative. Нет никакой другой альтернативы. Someday I have to get Krishna's mercy. Рано или поздно я должен получить милость Кришны. So, how do I get Krishna's mercy? Так как же получить милость Кришны? Well, that's what we have to talk about, because we have to be patient that someday I'll get Krishna's mercy, even if it's 100 years from now, 100 births from now. Мы должны поговорить о том, а что же делать между тем, пока мы ждем эту милость Кришны, потому что милость Кришны, как мы уже процитировали слова из этой книги, может прийти к нам через 100 лет, а может через 100 жизней. But it's also very wonderful also to take note of what happens to devotees who actually have that conviction. Но мы также должны обратить внимание на то, что происходит с тем преданным, который имеет такого рода убеждение. Who ready to wait 100 births. Который уже готов ждать 100 жизней, пока он не получит милость Кришны. We know there are examples of how the Lord immediately reduces all of that 100 births to something very insignificant. И мы знаем примеры того, как Господь, видя эту готовность ждать 100 жизней, немедленно уменьшает этот срок, необходимый для ожидания, до совершенно незначительного, очень короткого времени. We know the story of Mukunda, how he was told he'd have to wait 10 million births to get Krishna's mercy. Мы знаем историю с Мукундой, которому сказали, что ему для того, чтобы получить милость Кришны, нужно будет ждать, пришлось бы ждать 10 миллионов жизней.
Lord Chaitanya said he can never see my face again. I don't want to see his face. He said, I don't want to see his face again. 10 million births. Господь Читания так ему и сказал, я не хочу видеть его лицо еще 10 миллионов рождений. And when Mukunda asked, before Mukunda asked, how long do I have to wait before I get to see the Lord? Потому что на самом деле Мукунда до этого спросил, а сколько мне нужно будет ждать, чтобы удостоиться возможности увидеть Господа снова? And the Lord said, he will see me again after 10 million births. И Господь сказал, он увидит меня через 10 миллионов жизней. So he's in ecstasy. И он пришел в экстаз от этого. He had faith that he was going to get the Lord's mercy. У него была вера в то, что он получит милость Кришны. That's the only thing that concerned him. He was going to get it. Это единственное, что его заботило. Я обрету эту милость. 10 million births? Irrelevant. He was going to get it. Да, я обязательно обрету эту милость. 10 миллионов жизней, ну какая проблема? And he had complete faith because the Lord said he was going to get it. He was going to get it. У него была твердая вера в слова Господа, поскольку Господь сказал, что через 10 миллионов жизней, значит, я обязательно получу эту милость, через 10 миллионов жизней. He began dancing in ecstasy. И он опустился в пляс от экстаза. Then devotees were wondering what's happening to Mukunda. Преданные начали бросать на него недоуменные взгляды, что с ним происходит с Мукундой. And he was raising his arms in the sky, saying, "I will see, I will see." Чего он радуется? А он, подняв руки к небу, танцевал и пел: "Я увижу, я увижу." Immediately, Lord Chaitanya said to tell Mukunda to come here. И когда Господь узнал об этом, он сразу сказал, чтобы Мукунду привели к нему. Mukunda couldn't hear. Mukunda couldn't hear. Его звали, а он не слышал. I will see, I will see. Он продолжал восклицать: "Я увижу, я увижу." The Lord was calling him. Everyone was calling him. А его все звали, Господь звал, и все остальные преданные звали его. And finally, the Lord had to send the devotees to pick him up and carry him, put him in front of him. И в конце концов Господу пришлось послать своих преданных, чтобы они взяли его на руки и принесли его к Господу. And the Lord gave his darshan. И Господь явил ему свой даршан. 10 million births. 10 миллионов жизней закончились. Reduced to a few moments. Они превратились в несколько мгновений. Because of his firm faith. Из-за его твердой веры. Because of his firm conviction. I will see. I will get Krishna's mercy. Из-за его твердой убежденности в том, что он обязательно получит милость Кришны и увидит Господа. So there's some benefit to being patient. Поэтому есть определенные блага, от которого мы можем получить терпение. If we develop the same conviction, we have good reason to be patient. То есть это терпение может дать нам большое благо, если мы имеем ту же самую убежденность, то у нас есть все основания быть таким терпеливым. Of course, we may say, well, what? How come it happened to Mukunda in just a few moments, and I've been waiting now for 5-10 years and I still haven't got it? Да, но можно возразить на это, но с Мукундой там все очень благополучно обошлось, ему всего несколько мгновений пришлось ждать, а у меня уже 5 или 10 лет жду и ничего. Bhaktivinoda Thakur says, yes, 5 years, 10 years, 100 years, 100 births. Be patient. Ну и Бхактивинода Тхакур говорит, да, 5 лет, или 10 лет, или 100 лет, или 100 жизней, наберись терпения. Immediately you think, I've given 5 years, 10 years, it should be there. И мы думаем, ну вот я уже потратил 5 лет или 10 лет, уже где результат? So we're not on that same level of conviction as Mukunda. Это значит, что у нас нет той же самой убежденности, которая отличалась Мукунда. Therefore, we still have to wait. Поэтому нам все-таки нужно, нам по-прежнему нужно продолжать ждать. Till we get to that same level of conviction as Mukunda. Пока не разовьем себе ту же самую убежденность, что и у Мукунды. Meanwhile, what do we do? А между тем, чем нам нужно заниматься? Actually, that's what we're supposed to talk about today. Об этом мы как раз должны были поговорить сегодня. I could turn this into a 5-lecture seminar, but I guess this today is the last day, so how much time do I have? 45 minutes, till 12. Till 12, okay. Я мог бы обсуждать эту тему на протяжении 5 дней, сделать 5-дневный семинар, но у нас всего 45 минут осталось. So, that leads us to what we're supposed to talk about today. И вот это было предисловием к тому, о чем мы должны поговорить сегодня. We're supposed to talk about today. Well, until I control this urge to speak, how do I deal with this urge to speak? Мы должны были поговорить сегодня на эту тему. Пока я не научился полностью обуздывать свое побуждение, речи, о чем я должен говорить, как с ним справляться? In other words, until my tongue cannot speak about anything about the topics of Krishna. Пока мой язык не приучился говорить только о темах, связанных с Кришной, и ни о чем больше. Because those who always speak about Krishna,
They're on the transcendental platform, they don't suffer from material miseries. І ті, хто постійно обговорює тільки теми, пов'язані з Кришною, вже знаходяться на трансцендентному рівні і не спитують ніяких матеріальних нещастя і страждань. Maharashtra yakata mishta shvinvanti kategyanti chata panti vividhasta panaita matvajitetsasa. Engage constantly hearing and chanting about me, sadhus don't suffer from material miseries. В этом стихе говорится, что саду не испытывают никаких материальных страданий, потому что постоянно заняты обсуждением и слушанием тем, связанным со мной. Because they're always filled with thoughts of my activities and pastimes. Потому что они постоянно полны мыслями, размышлениями о моих деяниях, моих играх. They spontaneously speak about Krishna as if such topics were just ever fresh. И они постоянно и спонтанно обсуждают только темы, связанные с Кришной, как будто бы эти темы для них были всегда свежие и новые. So they don't have to control their urge to speak. Вот таким саду не приходится контролировать свое побуждение речи. Because whatever comes out is nectar. Потому что все, что само собой выскакивает из их уст, все слова являются нектаром. Why do they have to control it? Зачем же контролировать этот нектар? This is continuous flow of nectar. Это постоянный поток нектара, струящийся из их уст. In the Bhagavatam, actually, Narada Muni quotes one verse in the fourth canto, in the place where pure devotees congregate, following the rules and regulations. И Нарада Муни произносит этот стих, который приводится в четвертой песне Шримад Бхагавата. Он говорит, что в тех местах, где собираются такие великие преданные, и которые постоянно говорят друг с другом о Кришне. In that place, they're always discussing topics of the pastimes of the Supreme Lord, which are continuously flowing like the waves of a river. Когда они следуют регулирующим принципам преданного служения, то в этих местах начинают течь эти реки нектара, повествований о Верховной Личности Бога Кришне. И если кто-то случайно попадает в этот поток нектара, в эти реки, then they completely forget about all kinds of sufferings, like hunger and thirst. То попав в эти реки нектара, такие люди сразу же немедленно забывают о всех видах страданий, таких как голод и жажда. And they come free from all kinds of illusion, lamentation and fear. Они немедленно избавляются от всех видов иллюзий, беспокойства и страха. So their urge to speak doesn't need to be controlled. Вот таким людям не нужно контролировать побуждение речи. It's a continuous flow, nectar, and anyone gets caught up in it, like the flood that Ishwar Prabhu was talking about this morning. И не нужно контролировать, потому что все, что из их уст проистекает, это просто нектар, нескончаемый поток нектара. Это сравнивается с наводнением, о котором он говорил сегодня в своей лекции Данешвара Прабху. When you get caught in a fast-moving river, no way you're going to get out of it on your own strength. Если, например, кто-то падает в такую бурную реку, то просто невозможно выбраться собственными усилиями из этой реки. You're rendered helpless. Вы абсолютно беспомощны в этом потоке. And so they don't have to control the urge to speak. И вот таким садом не нужно контролировать свои побуждения речи. So who has to control the urge to speak? А кто должен контролировать их побуждения речи? Those whose tongues aren't always ornamented with the holy name of the Lord. Свои побуждения речи, вот те, чьи языки не всегда украшены святым именем Господа. Those whose tongues aren't always ornamented with the pastimes of the Supreme Lord. They have to control the urge to speak. Вот те, чьи языки не всегда украшены темами, связанными с Верховной Личностью Бога Кришны, вот такие люди должны контролировать побуждения речи. So we should know what is proper topics to speak about, what are not proper topics to speak about. Поэтому мы должны различать темы, которые нам хочется обсуждать, и различать между среди них правильные и неправильные. That's what Bhaktivinoda Thakur is actually explaining here. Вот об этом Шрила Бхактивинода Такур как раз говорит здесь. He's actually going to list various times when one can speak even about others. И он будет описывать различные ситуации, в которых, например, нам приходится говорить о других людях. Which are free from sin, no implications, no reactions. Но которые при этом не приводят к каким-то последствиям, греховным последствиям, и не приводят к каким-то плачевным результатам. And he's going to give various topics, which we need to control. И он также перечислит различные темы, говорит на которые, то есть побуждение, говорит на которые нужно контролировать себя. Because if we don't control, then our minds will never become controlled. We won't get Krishna's mercy, and it will only lead to anxiety and suffering.
Потому что если не будем контролировать свое убеждение, говорит на такие темы, мы не сможем контролировать свой ум, и в результате этого неконтролируемого ума мы не сможем обрести милость Кришны, и поэтому всегда будем пребывать в беспокойстве и страхе. So although we said there's no intellectual switch for turning off envy, anger, lust. И как мы уже сказали, хотя нет такого переключателя, о котором мы могли бы щелкнуть просто силы нашего разума и избавиться немедленно от вожделения, от гнева и зависти. There are guidelines that if we know what they are, they'll help us to follow them. Есть определенные правила, и если мы знаем, каковы эти правила, это помогает нам следовать правильному процессу. And if we learn what they are, если мы поймем, каковы эти правила, and if we actually make the effort to restrict ourselves from these discussions, если мы будем прилагать усилия к тому, чтобы ограничить свою склонность говорить на эти темы, then the Lord who is in the heart will help us. Тогда Господь, пребывающий в нашем сердце, обязательно поможет нам. Because we have some reason, we have some a purpose, some endeavor that we can make. Потому что у нас тогда появится определенная цель, к которой мы можем стремиться, ради которой мы сможем прилагать усилия. We may not be able to spontaneously speak about Krishna all the time. Может быть, мы не научились еще говорить о Кришне спонтанно, постоянно. But when we hear things coming out of our mouths and then realize, hey, wait a minute, why am I saying this? Но когда мы будем ловить себя на каких-то словах, которые мы, как мы понимаем, не должны произносить, мы будем задумываться, почему я над этим говорю? The urge came before we started to think. And we started to speak. Это импульс, речевой импульс возник у нас раньше, чем мы даже подумали о том, о чем говорить вообще. And then, but if we actually think, but wait a minute, I know I'm not on a spontaneous platform. Is there a reason why I should be saying this? И потом мы вдруг ловим себя на этой мысли, и этих словах, и думаем, подождите, я же еще не нахожусь на спонтанном уровне. Почему я вообще на эту тему стал говорить? What am I accomplishing? И чего я добьюсь, если буду говорить на эти темы? Am I just doing it for my own false ego? Может быть, я говорю просто движимый своим собственным ложным эго? Или я из зависти говорю такие слова? Может быть, я этими словами кому-то хочу боль причинить? И почему вот этот человек, которому я эти слова говорю, вообще нуждается в том, чтобы слышать эти вещи? Почему я решил, что вот этот человек должен это услышать? Тогда, если мы будем задуматься таким образом, Krishna will help us in the heart. Кришна в сердце поможет нам. Because he sees that we're making some effort. Потому что он видит, что мы прилагаем усилия. We're making some effort to actually control the urge to speak. Мы прилагаем усилия, пытаясь ограничить или каким-то образом контролировать свое побуждение речи. Which otherwise went totally uncontrolled. Которое бы в противном случае иначе было бы полностью неконтролируемо. As we read yesterday. Как мы вчера уже прочитали. With a desire to speak more, a person becomes talkative. If speech is not regulated, then enmity arises from talking about others. Если человек говорит больше, чем необходимо, такого человека начинает говорить, называть болтуном. И если речь не обуздывает, тогда она обязательно приведет к росту вражды, поскольку мы будем обсуждать других людей. It needs to be regulated. Необходимо регулировать свое побуждение речи. Just like Krishna says in the 12th chapter of the Bhagavad Gita. Как в 12 главе Бхагавад-гиты Кришна говорит. Tells Arjuna first, just always think of me. Он говорит Арджуне, просто думай обо мне постоянно. But then he realizes, well, not everybody's going to just always be able to think of me. Но потом Кришна понимает, что далеко не все смогут постоянно думать о нем. And therefore he says in the next verse, if you can't always think of me. Поэтому в следующем стихе Кришна говорит, если ты не можешь думать обо мне постоянно. Then follow the regulative principles of Bhakti Yoga. Тогда просто следуй регулирующим принципам Бхакти Йоги. In this way, you'll develop a desire to attain me. Так ты разовьешь себе желание достичь меня. If you can't always speak of me, then at least regulate yourself. Если ты не можешь думать, говорить обо мне постоянно, тогда по крайней мере урегулируй свое побуждение речи. Krishna gives a concession for those who can't think of him all the time. Другими словами, Кришна здесь идет на определенную уступку для тех людей, которые не могут думать о нем постоянно. Of course, he gives other concessions too. И потом он другие уступки дает другим людям. But we're talking about the regulative principles of Bhakti Yoga, so we won't go into these other concessions. Но сейчас мы говорим о регулирующих принципах Бхакти Йоги, поэтому к обсуждению других уступок, на которые идет Кришна, здесь мы не будем говорить. So Krishna says the same thing. If you can't do it spontaneously, speak about me, then regulate your speech.
Но поэтому Кришна говорит здесь, если ты не можешь постоянно думать обо мне, не можешь постоянно говорить обо мне спонтанно, тогда просто регулируй свою функцию речи. So if speech is not regulated, then enmity arises from talking about others. Если побуждение речи не ограничивает, тогда такая необузданная речь приведет к росту вражды, поскольку мы будем обсуждать других. To speak uselessly is the business of a fool. Говорить на совершенно пустые, никчемные темы — это занятие для глупца. But out of a desire to unnecessarily engage in speech, the materialist always wastes time and faces so many distresses. Однако, движимый желанием постоянно вести такие никчемные речи, материалисты всегда тратят свое время впустую и наживают себе очень много неприятностей. So here he's explaining the consequences. So much distress. Здесь Шрила Бхактисиддханта Тхакура объясняет последствия таких необузданных речей. Мы просто обрекаем себя на множество беспокойств и трудностей. Because they speak about others, and then others begin to think, well, what did he say about me? Why did he say that about me? Потому что как только мы начинаем обсуждать других, другие, когда они узнают об этом, начинают задаваться вопросом, почему он обо мне это сказал, и вообще, почему он обо мне говорит. So, and then we either try to increase the enmity by telling others what we said about that person. И тогда мы можем попытаться еще больше разжечь эту вражду, говоря другим людям о том, что мы об этом человеке сказали. Or we increase the enmity towards ourselves because we can't control ourselves, just speaking things that really shouldn't be spoken. Или мы просто наживаем себе самим врагов, потому что не держим язык за зубами и говорим о том, о чем говорить в принципе не нужно. And sometimes we feel so completely justified about our speaking that we'll make friends and enemies, we'll begin to separate. А иногда мы настолько убеждены в том, в собственной правоте, что мы начинаем просто разделять всех тех людей вокруг нас, на друзей и врагов. I'm going to tell you about this person, but don't tell anybody I told you. Вот я тебе сейчас про того расскажу, но ты, пожалуйста, никому не говори, что я тебе это сказал. Keep it to yourself. Пожалуйста, держи язык за зубами, никому не говори. And then the next person we go to. Затем мы переходим к... I'm going to tell you about this person, but don't tell anybody I told you. Keep it to yourself. И мы потом говорим другому, слушай, я тебе по секрету скажу про этого человека кое-что, ты просто никому не говори, пусть это между нами останется, хорошо? And then the next person we go to. I'm going to tell you something about this person. Don't tell anybody else. Keep it to yourself. Затем мы переходим к третьему, говорим, вот я тебе скажу кое-что по секрету, пожалуйста, никому не говори, пусть это между нами останется. Be my friend, okay? I'll take care of you. I'll deal with it. Ты, пожалуйста, будь мне другом и никому не говори, я об этом сам позабочусь, я все решу сам. What does it do? It creates enmity. И что это вызывает? Лишь вражду. So, if we're going to start doing things like that, we really should understand what is the motive behind it. Если мы легко опускаемся на такие обсуждения, то мы должны понять, что движет нами, каков мотив лежит в основе этих вещей. We read yesterday. I'll just read it again. Мы вчера уже прочитали этот отрывок, я прочитаю его снова. He says, those who talk about others while influenced by devotional impediments like envy, hatred, pride, or distinction are offenders at the feet of Bhakti Deva. Мы прочитали этот отрывок, в котором Бхактисиддханта Тхакура говорит, что те люди, которые обсуждают других, при этом в основе их речей лежат вот такие препятствия в преданном служении, как гнев, зависть, как чувство собственной гордости, чувство гордыни и чувство собственного величия или желание выделиться, тогда такие люди совершают лишь оскорбления лотосных стоп Бхакти Деви. So first of all, we should know that if we're going to speak about others in this way, we better make sure we're free from envy, hatred, pride, and distinction. И поэтому, прежде чем говорить о других и обсуждать их, мы должны убедиться в том, что сами свободны от этих четырех качеств: от зависти, от гнева, от гордыни и от желания выделиться. Otherwise, we become offenders at the feet of Bhakti Devi. В противном случае мы станем оскорбителями стоп Бхакти Деви. Bhaktivinoda Thakur says elsewhere also. В другом месте Шрила Бхактисиддханта Тхакура говорит следующее. Talking without reason about other people is extremely adverse to devotional service. Является крайней степени вредным для преданного служения говорить без необходимости, без особых оснований на то о других людях. Many people talk about others to establish their own reputation. Потому что многие люди говорят о других людях только для того, чтобы установить свою собственную репутацию, престиж. Это не мои слова. Это слова Бхактисиддханта Тхакура. It's not like I'm talking about others. То есть я сейчас говорю таким образом, никого не обсуждаю. I'm just repeating Bhaktivinoda Thakur. Я просто повторяю слова Бхактивинода Тхакура. And Bhaktivinoda Thakur also explains that sometimes it's necessary to talk about others to conclude a very important point. Но Бхактивинода Тхакур также говорит о том, что иногда важно и необходимо говорить о других для того, чтобы подчеркнуть один очень важный вывод. He says sometimes, like he says, the guru when he's instructing his disciples,
he has to speak about others. Например, otherwise the points may not be so clear. Вернее, проиллюстрировать какой-то важный вывод, необходимо привести пример других. Например, гуру, который дает наставление своему ученику, иногда вынужден прибегать к таким примерам других людей, чтобы подчеркнуть свои наставления. And he gives this as a justifiable time when others can be spoken, not directly, but others, and he gives examples, can be spoken about to make a point clear. И Шрила Бхактивинода Тхакур объясняет также, в каких обстоятельствах, при каких случаях мы можем обсуждать других людей, чтобы проиллюстрировать какое-то положение философии. Right here he says, moreover, when a guru enlightens his disciple on some topic, then unless he occasionally talks about others, his instructions may not be clear. Он говорит, иногда, когда гуру пытается просветить своего ученика, дает какие-то наставления, ему приходится приводить примеры других людей, иначе его наставления останутся неясными для ученика. When previous Mahajans talked about others in this way, there is merit in such talk, not fault. И когда предшествующие Махаджаны таким образом приводили в пример других людей и обсуждали их, то в таких беседах нет никакого изъяна, напротив, это очень полезная беседа. And he quotes Shukadeva Goswami. И он приводит пример Шукадева Госвами. Shukadeva Goswami says something very heavy about envious householders. Например, Шукадева Госвами искупится на очень резкие выражения в адрес завистливых домохозяев. He says lifetime of such envious householders passed at night either in sleeping or in sex indulgence. И он говорит, Шукадева Госвами говорит, что эти завистливые домохозяева проводят свою ночь либо во сне, либо в занятии сексом. And in the daytime either in making money or maintaining family members. А днем они занимаются либо зарабатыванием себе на жизнь, либо просто заботой о своих семейных, о членах своей семьи. And persons who are devoid of Atmatattva, they do not inquire into the problems of life because they're too attached to fallible soldiers. И люди, которые лишены Атмататвы, никогда не задаются вопросами о проблемах жизни, потому что они слишком привязаны к этим ненадежным солдатам. Like the body, children and wife. Таким солдатам ненадежным, как тело, как жена и дети. Although sufficiently experienced, they still do not see their inevitable destruction. Хотя они уже получили очень много опыта такого рода, тем не менее они не видят свою неотвратимую смерть. So Shukadeva Goswami is speaking about others. He's speaking about envious householders. Другими словами, Шукадева Госвами в этих словах обсуждает других. Он говорит о завистливых домохозяевах. They're very precarious position in life. Зависит от домохозяев и в их очень опасном положении в жизни, в котором они живут. And Bhaktivinoda Thakur says, although Shukadeva Goswami talks about materialists in order to instruct his disciples not to consider the Prajalpi. Bhaktivinoda Thakur говорит, что хотя Шукадева Госвами здесь обсуждает этих зависимых домохозяев, обсуждает других людей, но его нельзя считать Праджалпи. Therefore, such activity should be considered beneficial. Поэтому такого рода речи стоит считать полезными и ценными. And then he gives another example, Lord Chaitanya. И затем он приводит пример Господа Чайтаньи. When Lord Chaitanya instructed his disciples. Когда Господь Чайтанья дал наставление своим последователям. He said something very heavy. И он иногда тоже употреблял очень резкие выражения. He said, I cannot tolerate seeing the face of a person who has accepted the renounced order of life, but who still talks intimately with women. Он говорит, что я не могу вынести одного вида, одного лица человека, который принял отречённый уклад жизни, но при этом там втихомолку беседует с женщинами. There are many persons with little in their possession who accept the renounced order of life, like monkeys. Есть, например, люди, которые принимают отречённый уклад жизни, и которых нет за душой ни гроша, например, обезьяны. They go here and there, engaging in sense gratification and speaking intimately with women. И эти обезьяны прыгают с ветки на ветку, и они постоянно занимают чувственное наслаждение, очень близко общаются с женщинами. Шри Чайтанья Махапрабху said, my mind is not under my control. И Шри Чайтанья Махапрабху говорит, что я могу поделать? Я не могу управлять своим умом, не могу приказать ему. It does not like to see anyone in the renounced order who talks intimately with women. Я не могу заставить свой ум видеть человека, который принял отречённый уклад жизни, но при этом тайком общается с женщинами. So he's speaking about others. He's hitting home on a very important point. Другими словами, здесь Господь Чайтанья Махапрабху очень ясно и осмысленно делает очень серьезное утверждение. He said this to Paramananda Puri when Paramananda Puri came into his room and started to beg on behalf of Chota Haridas. Это произошло, когда Парамананда Пури вошел в комнату Господа Чайтаньи и стал просить его о снисхождении к Чхоте Харидасу. He tried to convince him, because he told Chota Haridas. He gave an order, don't let Chota Haridas ever come and see me again.
Потому что что произошло, Господь Читания запретил Чхоти Гридас вообще появляться в его окружении и запретил при этом пускать его к себе. He said, my mind's not under my control. И он говорит, ну что я могу поделать? Я могу приказать своему уму. It cannot tolerate the face, seeing the face of a person who's accepted a renounced order of life and talks intimately with women. Он просто не может, мой ум просто не может вынести вида человека, который принял уклад, а причем уклад жизни, но при этом общается и разговаривает с женщиной наедине. So he has to say this to drive the point home. И что он сделает, он делает здесь Господь Читания, он хочет подчеркнуть это важное наставление. He was instructing all his followers, disciples for generations to come. Он хочет, чтобы это наставление запечатлелось очень глубоко в уме своих последователей, учеников и в умах всех последующих поколений преданных. And sometimes it's necessary that one may have to speak about others in order to instruct. И для того, чтобы дать такого рода запоминающиеся наставления, иногда необходимо приводить пример других. But who? Но кого? One who is free from envy, hatred, pride, and distinction can do that. Вернее, кто может таким образом использовать пример других? Тот, кто свободен от этих побуждений или склонностей к зависти, к гневу, кто лишен полностью чувства гордыни и при этом не хочет выделиться или прославиться сам. There's a certain condition there. Есть определенные условия, которые прилагаются к этому. We have to take the whole thing in context, and not like, oh, yes, here it is, here's a chance. Now I can talk about others. Мы должны такую уступку рассматривать в контексте, в котором она была сделана, а не воспринимать это просто как полное на разрешение заниматься такими обсуждениями разнузданно, потому что, ну вот, смотрите, они же делают это, я тоже могу. In fact, I'm even going to give you another example. That you're going to be shocked at. Я могу вам привести еще один пример, и вы, скорее всего, будете шокированы, когда услышите его. He goes on to explain. Бхактивинод Тхакур продолжает объяснять. Unless one speaks in this way while instructing, when concluding a subject, there's no benefit for oneself or others. Unless he quotes somebody else. Пока человек не приводит, тот, кто дает наставление, не приводит пример других, тогда его наставления не возымеют реального блага, не возымеют реального эффекта на тех, кто слушает его. Therefore, when the previous acharyas had personally set example and taught others, how would we benefit by acting contrary to their instruction? I'm sorry. Therefore, when the previous acharyas have personally set example, когда предшествующие ачарьи лично устанавливают какой-то пример своими действиями, and taught others, и также учат других, how would we benefit by acting contrary to their instruction? Как же мы можем рассчитывать на обретение какого-то блага, если будем действовать в разрез с их наставлениями? In other words, we have to follow their example. And if they've done it under certain circumstances, then sometimes it may have to be done. Другими словами, мы должны следовать примеру предшествующих ачарьев при определенных обстоятельствах. И если они вот этих обстоятельствах вели себя определенным образом, также должны вести себя и мы. And if one discusses in this way the improper behavior current in a religious sect, если мы обсуждаем a religious sect, если мы в этом in a religious sect, если мы при этом обсуждаем в таком контексте и какие-то неправильные вещи, которые происходят в какой-то конкретной религиозной организации или направлении, or amongst the general public, или какие-то неправильные поступки, которые распространились в среди обычных людей, then such talk is not adverse to devotional service. То тогда такого рода обсуждение не является вредным для преданного служения. It sounds like great license. Вот, кажется, все нам дали, все карты в руки. Someone will read this sentence and say, I've got all I need right now. И кто-то может отнестись к этому как просто разрешению, абсолютно открытому разрешению на такого рода разговор. Сказать, ну смотрите, мне вот здесь ясно и бессмысленно говорят, что я могу это делать. There it is. Больше мне ничего не нужно. Спасибо. I've been waiting for Niranjana Swami to quote this sentence. Я очень долго ждал, когда Niranjana Maharaj процитирует это уже. This is carte blanche. He was waiting for you. No, someone may think, I've been waiting for Niranjana Swami to quote this sentence. Кто-то может сказать, вот я долго ждал, когда Niranjana Maharaj в конце концов процессирует этот отрывок, вот мне дали, это называется как бланш, то есть полную свободу действий. Мне руки все развязали теперь. Но Бхактивинода Тхакур подводит черту к этому обсуждению. Какую черту он подводит? Что он говорит в результате? His conclusion was that such that but those who talk about others while influenced by devotional impediments like envy, hatred, pride, or distinction are offenders at the feet of Bhaktivedanta. Мы уже процитировали его вывод. Этот вывод звучит последним здесь. Но, он говорит, те, кто обсуждает других
на самом деле находится под влиянием таких препятствий в преданном служении, как зависть, гордыня, гнев и желание выделиться, тем самым обсуждая других, просто наносит оскорбление стопам Бхактидеви. That was his conclusion to the topic of the urge to speak. Это его вывод, вывод того, как управлять, вывод обсуждения, как научиться управлять побуждением речи. He concluded his topic. Он вот таким образом подвел черту своему обсуждению. With the real evidence. Вот это называется доказательством или ясным свидетельством. So it really takes some serious soul searching. И необходимо очень глубоко и очень пристально заглядывать себе в сердце. Before one actually looks at that sentence and thinks it's carte blanche. В сердце, прежде чем и чтобы найти мотивы, которые движут нами, прежде чем рассматривать предшествующее утверждение, которое мы процитировали, как на carte blanche, как то, что нам полностью развязывает руки. It really means that one has to have already achieved Krishna's mercy. Это означает, что человек уже должен обрести милость Кришны. And has already become free from envy, pride. And all these qualities that make enemies. И избавился от зависти, избавился от гордыни, от всех других качеств, которые лишь наживают ему врагов. And therefore, if one is serious, sincere soul searcher. И поэтому, если человек по-настоящему искренне, пристально заглядывает себе в сердце, he may ask himself before speaking in this way, am I free from these things? Прежде чем говорить о ком-то таким образом, он задастся вопросом, а я свободен от этих качеств или нет? But sometimes people think that they can just do it unrestrictedly and they feel justified. Но некоторые думают, что могут заниматься этим без каких-либо ограничений, более того, чувствуют полностью себя оправданными в этих вещах. Without stopping to think about these things. Они даже не останавливаются, чтобы подумать о том, какие мотивы ими движут. Because nobody ever told them that these things might be there. Потому что никто им не сказал о том, что в их сердце по-прежнему могут присутствовать эти загрязнения. And a sincere sadhaka, a sincere Vaishnava is somebody who thinks, yes, these things are still there. И искренний садхака, искренний вайшнав будет думать, что, скорее всего, они во мне есть. He's willing to look within his own heart and to see whatever is still remaining there in the heart. Такие преданные готовы, с готовностью заглядывать себе в сердца и готовы разглядеть и признать, что в их сердцах признать существование этих недостатков. And if he wants to get Krishna's mercy to become freed from these tendencies, и он также хочет обрести милость Кришны, чтобы избавиться от этих недостатков в своем. It's going to be by propagating a different topic. Если он хочет обрести такую милость Кришны, то он сможет обрести, и он это понимает, about Krishna. То, что они будут, они понимают, что смогут обрести милость Кришны, только если будут беседовать на другие темы, на темы, связанные с Кришной. That's how one gets Krishna's mercy. Вот так он рассчитывает получить милость Кришны. When he's always endeavoring to speak about Krishna and those topics related to Krishna. Когда он прилагает усилия к тому, чтобы всегда говорить о темах, связанных с Кришной, или о темах Кришны. And when he's always trying to control these urges, when he's getting help from the Lord within the heart. И когда он пытается обуздывать себя в эти побуждения речи, тогда Господь и сердце помогает ему. And when he's sincerely questioning his own motives, when he finds himself doing something that he was told may not be the right thing to do. И он искренне подвергает сомнению мотивы, которые движут ему, в его побуждение к речи, темы, которые ему сказали, он не должен обсуждать. That's a sadhaka. Вот это садхака. A sadhaka is somebody who actually thinks this way. Садхака — это тот, кто имеет такой образ мысли. He's actually working on himself. И он работает над собой. Why? Почему? Because he's patient. Потому что он терпелив. Because he knows first he has to control himself. Он знает, что прежде должен научиться контролировать себя. Before he can control the world. Прежде чем он подчинит своему влиянию весь мир. But if he thinks, oh, let me control the world before he's controlled himself. Если такой человек думает, что, наверное, мне лучше вначале мир завоевать, а потом уж я собой займусь. It's not a sadhaka. Это не садхака. Let me control the world by saying this, saying that, saying this, and I'll control, make everybody think the way I want them to think. Я буду сейчас вот заниматься покорением мира. Я буду говорить всем людям разные вещи, продуманные, и я буду таким образом манипулировать ими, чтобы они все подчинились моему влиянию. But he hasn't controlled himself yet. Но он еще не научился контролировать себя самого. Terrible. Это очень плачевное положение. It's completely contradictory to what Bhaktivinoda Thakur is saying here. Это полностью в разрез с тем, что говорит здесь Бхактивинода Тхакур. It's contradictory to devotional principles. It's an offense to the lotus feet of Bhaktidevi. Это идет в разрез с принципами преданного служения, и более того, является оскорблением лотосным стопам Бхактидеви. These things we should know. Вот мы должны знать об этом.
Any aspiring devotee should know these things. Каждый преданный, который хочет стать преданным, должен знать об этом. And while we're on the platform of devotional service and practice, и пока мы находимся на уровне регулированного преданного служения, занимаемся этой практикой, we should practice these things. Мы должны упражняться в этом. And if we practice these things, we'll find what will happen. Если мы будем упражняться в этом, то мы получим один результат. Что произойдет? My mind will become more peaceful. Мы обнаружим, что ум успокоился, стал более умиротворенным. And when my mind's more peaceful, I'll be able to think of Krishna. И когда мой ум умиротворен, я смогу думать о Кришне. Hey, the Bhaktivinoda Thakur says right here. Бхактивинода Такур говорит об этом прямо здесь. He says many people talk about others to establish their own reputation. Он говорит, что многие люди говорят о других только для того, чтобы самим как бы выгодно себя подчеркнуть и прославиться. Being envious, some people are accustomed to discuss others' character. И движимой завистью люди очень легко обсуждают качества и характер других. The minds of those who are busy in such topics can never be fixed on the lotus feet of Krishna. И умы тех людей, которые с готовностью и непрерывно обсуждают такого рода темы, никогда не смогут сосредоточиться на лотосных стопах Кришны. It's right there. Прямо здесь. Can never be fixed on the lotus feet of Krishna. Здесь говорится, что они никогда не смогут сосредоточиться на лотосных стопах Кришны. But when the mind is controlled, when it's peaceful, making the efforts to control the mind. Но когда ум умиротворен, когда он обрел такое спокойствие, или когда человек прилагает усилия к тому, чтобы управлять своим умом, Кришна помогает. He helps us to remember him. Помогает нам помнить его. Ананьяс чинтая томам йегина парупасате тешам нечибу йогданам йогакшема бахамья. Krishna says, if you're making this endeavor, whatever you have, I'll keep for you, and whatever you lack, I'll give it to you. Кришна говорит в этом стихе, что если ты прилагаешь эти усилия, все то, что тебе не достает, я тебе дам, а все то, что ты уже обрел, я сохраню для тебя. This is how to get Krishna's mercy. Так мы можем получить милость Кришны. And in order to do that, we should be patient. И для того, чтобы обрести милость Кришны, нужно набраться терпения. And go on endeavoring to do those things which are pleasing to Krishna. И продолжать прилагать усилия к тому, чтобы делать только те вещи, которые доставляют удовольствие Кришне. Now this is not all on the topic of patience, but it's all that I have time to speak about. Это, разумеется, не исчерпывает тему терпения, но вот только на это нам хватило времени сегодня. And I've already gone over my time. Я уже исчерпал лимит времени. Thank you very much, Hare Krishna. No. I have until 12. Yeah. Oh, I thought it was the quarter of 12. Oh, does anybody have any questions? Есть ли вопросы? On the topic. Но на эту тему, пожалуйста. On the topic. По теме обсуждения. Yes, so sorry. Кришна Махарадж. Во время лекции у меня возник вопрос. Это я попал в сознание, пришел в ИСКОН, я увидел преданных, увидел, как они поклоняются, вообще чем занимаются. А возник очень сильный страх, и до сих пор присутствует. Часто очень сложно признаться преданным в каких-то своих привычках. Ну и хочется себя показать, конечно, в лучшем. В свете, тогда и стараюсь быть таким аккуратным, смиренным, но на самом деле внутри присутствует эта вот тяжесть, и часто преданные не замечают, какие привычки у меня, раздражаются, но почему-то все равно страх есть признаться преданным. А мог бы Махарадж как-то помочь и рассказать, то есть поделиться опытом? Okay. We wanted to stick to the topic. Это вопрос не совсем по теме, Марк. Может быть, если будет время, мы это увидим. We only have 10 minutes, so let's stick to the topic. Дорогой Гуру Махарадж, недавно с преданными обсуждали семинар один. Он был посвящен зависти. И лектор, он интересным образом пытался пародировать разных
актеров, чтобы как бы нам стало понятнее. И вот во время обсуждения этого семинара я указал своим знакомым на такое вот качество лектора. Скажите, является ли это вот неправильным поведением? То есть затрагивает ли это обсуждение качеств характера человека, что вот его какие-то черты, его свойства представлять свою лекцию? Здесь я был вопрос, он изображал или подражал каким-то актерам для того, чтобы стало понятно? Да, ну, например, он как бы изображал Райкина, там, пародиста, там, прикидывался его голосом, там, вот такой вот. И вы потом сказали, поговорили с другими о том, что... Что он вот таким образом представляет свою лекцию. И вопрос вам в том, вопрос во что заключается, является ли ваше обсуждение того, как он представляет свою лекцию, неправильно, да? Да, да. Является ли это обсуждением его качества характера, неправильно с точки зрения того, что вы услышали? А вы как-то неодобрительно об этом говорили или просто констатировали сам факт, что он так себя ведет? Ну, да, в общем-то, да. Да, как? Первый или второй? Неодобрительно. There was a devotee who gave a seminar on envy. In the process of that seminar, he started mimicking different actors to drive his point home, to emphasize a particular point, like he was mimicking a very, very famous comedian in Russia. So this devotee was asking the question and then started discussing that particular style of lecturing with other devotees in a disapproving way. He started what now? Discussing the style of that, the style, the lecturing style of that devotee with other devotees in a disapproving way. So his question is if that a discussion of that particular lecture his lecturing style in a disapproving way is actually discussing his character, which is not favorable for devotional service. The actual way to go about it is, if there's something that you question, is the first thing you should do is you should assume that you may not fully understand the motive behind the presentation. Правильно в таких ситуациях действовать следующим образом. Если вас что-то беспокоит или вы что-то не понимаете, то вначале нужно предположить или подумать, что вы, может быть, что-то неправильно поняли сами в стиле лекции или в мотивах, которые двигали этим лектором. The tendency is for us to think, I'm right, and he's wrong. Потому что у нас есть естественная склонность думать, что я прав, а он не прав. Even though there's no pramana, there's no shastric reference or there's no example that gives us the conviction. Однако нет у нас, как правило, никакой прамана, никаких цитат из шастры, которые могли бы подкрепить нас это убеждение. So it's just we just immediately start to think that that's wrong, and I think I've reasoned it in such a way that I'm right. Но мы сразу переходим к выводу о том, что вот то, что мы видим, неправильно, на самом деле является неправильным, а то, что мы видим, вот это неправильно, это правильно. Even when there's pramana, мы правильно относимся к этим вещам неправильно. As we know, pramana can also be interpreted. Потому что, как мы знаем, даже праманы или доказательства из шастр можно интерпретировать по-разному. We can pull out many quotes here and there, pull out many examples, and just we can put together a great package and make it look like I'm right. Потому что мы можем набрать такой целый арсенал различных доказательств, из шаст, из цитат, все для того, чтобы доказать, что мы правы. But as we explained yesterday, if we really want to find the truth, the solid truth of religious principles, we have to find it in the heart of an unadulterated devotee of the Lord. Но как мы вчера уже объяснили, если мы хотим по-настоящему понять, в чем заключаются вот эти подлинные принципы религиозного пути, то мы должны заглянуть в поисках их сердца беспримесных преданных. Because rishis, they'll take pramana, they'll take their shastric references and they'll establish their own siddhanta so that they can argue with one another. Потому что риши как раз занимаются коллекционированием таких различных праман, различных цитат из шастр, которые служат лишь одному, доказать, что они правы, а все остальные заблуждаются, доказать их собственную сиддханту. That's explained in the verse, tako pratishtash pratiyor vivinana sabhishinam. That one rishi establishes his siddhanta on the basis of his pramana and he gets into arguments with others. Что в этом стихе, который мы вчера обсуждали, который приводили, говорится о том, что один риши выбирает различные доказательства, шастры, праманы, и подкрепляет или доказывает этими пранаманами свою
Сиддханту, чтобы он мог успешно спорить с другими риши, у которых Сиддханта другая. Therefore, Mahabharata, this verse is from Mahabharata, but also quoted by Lord Chaitanya, says, if we want to find the real truth, we have to go inside the heart of a pure unadulterated devotee of the Lord and get the truth. И Господь Чайтанья приводит этот стих, это он процитировал стих из Махабхараты, Чайтанья Чаритамрита, говорит, что для того, чтобы обнаружить истину, чтобы найти ее, в чем заключается подлинный религиозный принцип, нужно заглянуть в сердца чистых преданных, вот там она таится. So someone may say, well, where are they? И кто-то может сказать, а где эти чистые преданные? Nobody's around right now. What do I do? Потому что вокруг меня таких чистых преданных уже нет. Где я? Что же мне теперь делать? I take the matter into my own hands and establish my own siddhanta. Поэтому нужно просто взять дело в свои руки и самому сиддханту обосновать свою собственную. Make sure that I'm absolutely right and he's absolutely wrong. Потому что я должен обеспечить себе абсолютное доказательство своей правоты и доказать совершенно неопровержимым способом, что он заблуждается. And start propagating my opinion. And then start propagating my opinion. И я начну тогда распространять свое мнение как абсолютную истину для всех. This wasn't right. Это неправильно. This wasn't right. Это тоже неправильно. This wasn't right. Это тоже неправильно. We shouldn't be so quick. Нет, мы не должны так скоропалительно делать выводы. We should approach somebody who we actually have faith and trust in, who we know is more free from these tendencies from we are than we are. And we should ask them. My mind thinks that this was wrong. But I'm not sure if it's wrong. Can you tell me what your opinion is? Мы должны обратиться в этом случае к тем, у кого у нас есть вера, у кого у нас есть доверие, кто, мы знаем, наверняка более свободный от этих склонностей искать недостатки, вот те, которые мы перечислили раньше. И мы должны сказать этим преданным, этим людям, что вот мой ум считает, что этот поступок, это поведение неправильно. Но, может быть, ты прояснишь, может быть, я заблуждаюсь. That's a much better first step. Это гораздо более правильный первый шаг. Shoot, they call it shoot from the hip. Вместо того, чтобы как бы стрелять из кобуры, из бедра, как говорят, стреляешь с бедра. That much better first step is to approach somebody who actually have faith in and trust in and who you see is pure, more pure-hearted than you are. I hope there's somebody like that around you. И лучше все-таки обратиться к тем вначале, в качестве первого шага, обратиться к тем, у кого у нас есть вера, кому мы доверяем, и кто является очевидно более чистым в своем сердце, чем мы. И, надеюсь, среди вас, среди, вернее, окружающих вас есть такие люди. And place the whole thing before them for their consideration. И, пожалуйста, представьте им эту проблему, чтобы они приняли решение за вас. And that way, at least you have a way of checking your own tendencies, which may be to find fault. Тогда, по крайней мере, у вас появится возможность как бы поверить свои свои склонности, свои выводы, потому что у нас может быть просто желание искать недостатки других. Which is listed by Bhaktivinoda Thakur as one of the things that the devotee is supposed to restrict himself from. И именно от этого Шрила Бхактивинода Такур говорит в одном из своих наставлений здесь, преданные должны стараться воздерживаться. One thing I didn't quote, he says, godless prajalpas are impediments to devotional service. Godless. И Шрила Бхактивинода Такур также говорит одну вещь здесь, которую я не процитировал. Он говорит, что такая лишенная тем, лишенная связи с темами о Боге, праджалпа, является препятствием на пути преданного служения. There are many types. И есть много различных способов, различных видов такой праджалпы. Useless talks. Например, пустые разговоры. Arguments. Споры. Gossip. Сплетни. Debates. Просто дебаты, философские споры. Fault finding in others. Поиски недостатков других. Speaking falsehoods. И также говорить ложь о других людях. Blaspheming devotees. Критиковать преданных. And worldly talk. И просто разговоры на мирские темы. They're all called prajalpa. Все это называется праджалпа. So, this is how to check. This is the fault finder's solution to check the fault finding tendency. Вот так, именно вот. What I just explained is an answer to his question. Ask somebody else if I'm finding fault or. И вот это является решением для проблемы с желанием искать недостатки других. Если у нас такая склонность есть, то мы должны поступить так, как я уже вам рассказал, обратиться за помощью к тем, чьи сердца чище и кому мы доверяем. I'm sorry, it's 12 o'clock and Bhakti Vigyan Maharaj is supposed to speak now. In half an hour? No. What's happening now? Я прошу.
Прошел? One more question. Еще один вопрос. Короткий вопрос. Пожалуйста. Один. Please, very short question. But if sometimes short questions have long answers. Это короткий вопрос, подразумевает длинный ответ на него. So it has to be a short question that has a short answer. Пожалуйста, задайте только тот вопрос, короткий вопрос, который требует короткого ответа. Очень, очень короткий. А если работа твоя, ты преподаешь философию, и надо делать диспуты, и говорить про философию, как это поступить? Имеется в виду, что нужно, вы преподаватель, но вы устраиваете диспуты между студентами, да? Или вы спорите сами с кем-то? Нет, студентами. Устраиваете споры между студентами, да? Да. He's a philosophy teacher, so in the course of his teachings, he has to organize some debates among his students. Is it an inappropriate thing to do? Every endeavor is covered by some fault, just as fire is covered by smoke. Говорится, что каждое усилие всегда сопряжено с какими-то недостатками, точно так же, как огонь всегда покрыт дымом. Sometimes in the course of your work, you have to do things that maybe appear to be some fault. Иногда в процессе нашей деятельности трудовой работы нам приходится делать что-то, что может казаться недостатком или изъяном в ней. Prabhupada says, just like the businessman, he has to tell his client, his consumer, he says, for you I make no profit. Шилпада приводит пример бизнесмена или торговцам, который говорит своему клиенту, вы знаете, дорогой клиент, на вас я не наживаюсь. He tells that to everybody. И он это говорит всем. Why is he in business? А чего он по-прежнему остается? So sometimes to do business you have to tell a little lie. Успешным бизнесменам иногда для того, чтобы успешно заниматься бизнесом, нужно такие небольшие неправды говорить людям. But when you use the fruits of your work for maintaining your body and your family, if you're hearing and chanting about Krishna. Но если вы используете плоды вашей работы, то, что вы зарабатываете для того, чтобы поддерживать свое тело и свою семью, чтобы просто слушать и повторять славу Кришны. Like но тогда вот то, что вам приходится организовывать споры между студентами дебаты, это вот подобно тому незначительному дыму, который покрывает огонь. Just don't debate with devotees. Просто с преданными не спорьте. You'll be purified. Тогда вы очиститесь. Hare Krishna. Всем нравится с вами Махараджи.